Il faut dans une troupe des jeunes, des moins jeunes, des vieux, des gros, des nounous. Но принято считать, как 50 лет назад, что в театре существует амплуа. А в общем-то, на сегодняшний день не так. Нужны молодые, постарше, в общем, по возрастам. Par exemple, en ce moment, j'ai des jeunes formidables, des garçons super, mais j'ai pas de beaux jeunes premiers. De beaux, j'ai des très jolies filles. Mais le garçon, tu fais, ah ouais, et ben, j'en ai pas. Non, il faut que j'en trouve pas. Вот у меня в труппе много красоток, инженеров, молодых девушек, все. А вот молодых людей, красавцев, таких, героев, у меня нету. И я сейчас думаю, где бы мне их взять. А там уже французский. А скажите, а как вы их находите? Они же почему же в театральную жизнь? Или это молодые исполнители из каких-то школ? Ah, je vais au théâtre tous les soirs, quand je suis pas à Moscou. Когда я в Москве, я хожу ежевечерний в театр. То есть вы еще успеваете ходить в театр? Ben, bonne question. On a tellement de premières et de dernières que c'est difficile, mais j'ai quand même des réseaux. Je vais voir que ce qu'on me dit, bah voilà, je connais, ce métier est tout petit quand même. Я, конечно, иду туда, куда меня направляют. Наш миром вузов, поэтому... Но это все равно время. Время. Ah, mais je fais que ça. Я только тем и занимаюсь. Dans sa vie, c'est tellement cadeau de faire ça, il faut faire ça à fond, quoi. Если уж чем-то занимаешься, надо до конца идти. Mais je suis capable d'engager quelqu'un que je n'ai jamais vu jouer, en le voyant. Но иногда я способна кого-то взять в труппу, вот увидеть человека, интуитивно почувствовать и пригласить. Je pense, je l'ai dit tout à l'heure, que sur les distributions, c'est le vrai truc que je sais faire. Вот я вам уже говорила, что как раз исполнительский состав это то, чем я владею. Я знаю, как это делать. Есть ли какая-нибудь театральная школа твоей же, которую вы предпочитаете выполнять труппу? Requête des participations, tu préfères quand tu cherches parmi les élèves. Ah, mais la dire par où? Такой дикис. J'ai compris, oui, je ne sais pas répondre. Не знаю. Non, mais si, mais... Il y a, j'ai dit, 11 écoles en France d'acteurs qui dispensent 3 années d'études. Et qui n'ont pas du tout les mêmes budgets. Et donc c'est complètement absurde de les mettre à égalité pour moi. Seulement, c'est pas ceux qui ont les plus gros budgets qui sont les plus intéressants. Et moi, je reconnais que j'ai commencé ce métier à 14 ans, je suis de la vieille école. Je considère que c'est absurde de faire un conservatoire, ce qui n'est pas collé à un théâtre. Я считаю глупостью, что школа какая-то, да, театральная, не при каком-то театре. Parce qu'une école supérieure d'art, pour moi, c'est croiser des grands maîtres, c'est croiser des artistes, c'est pas croiser des profs. Мне кажется, что театральная школа призвана сделать так, чтобы артисты встречались с огромными мастерами театральными, а не просто с преподавателями. Moi, j'ai enseigné au Conservatoire de Paris, j'ai adoré faire ça. Mais enseigner, ça veut dire, tu ne peux enseigner que ce que tu as conquis sur toi-même. Tu ne peux pas, c'est pas un métier d'être prof en art. В искусстве, я начну с последней фразы, быть преподавателем, именно в искусстве, это не в творческом процессе, не есть ремесло, это... Я сама когда-то преподавала в Парижской консерватории, мне это безумно нравилось, но что я могла им передать? То, что я сама приобрела. Et je trouve qu'on a tendance à cultiver la personnalité, ce qui personnellement je trouve idiot parce que tu l'as déjà, quoi. Elle va se développer avec ton expérience, tes amours, tes chagrins, mais la personnalité tu l'as déjà.
Par contre, je trouve qu'on n'enseigne pas assez l'artisanat. Articuler, parler, l'intelligence, la culture, par exemple. Et ça me rend folle de rage. Donc je suis très très sévère sur les conservatoires. Я вообще очень строго отношусь к театральным школам. Недовольна, как там все происходит, потому что вот сейчас все время говорят о личность, личность. А я считаю, личность, она сама воспитывается на своем опыте, на тех жизненных передрягах, любви, которые ты переживаешь. А вот надо ремеслом заниматься, надо им преподавать, как артикулировать, как произносить правильно, и в конце концов общую культуру им давать. Donc au fond, quand j'explique comment je recrute les acteurs, je cherche les personnalités dont, quand tu as quelque chose qui t'est donné. Après, le métier, on l'apprendra sur le plateau. Il n'y a que sur le plateau que ça s'apprend. Я считаю, что когда я говорю, что иногда кого-то беру по интуиции, да, мне кажется, я вижу, чем обладает этот человек, а уж мастерство самое naстоящее, оно все-таки уже потом на сцене приобретается. Et donc, comme je n'étais pas contente, j'ai engagé maintenant depuis 2 ans, je fais des auditions sur ces 11 écoles et j'engage 6 jeunes que je mets en formation sur nos plateaux pendant 1 année. И поскольку мне вся эта система образовательная уже театральная у нас не нравилась, я уже 2 года вот создала такой курс. Мы проводим прослушивание из всех этих 11 школ, из 6 персон, 6 человек, 3 мальчика, 3 девушки, мы отбираем, и они год у нас занимаются в приветах. Et on leur donne des tout petits rôles, voire de la figuration, parce que je crois, et là c'est vrai, je suis de la vieille école, que l'ennui, la frustration, c'est constructif. Moi, je pense qu'il faut l'ennui pour avoir envie de construire quelque chose, pour ne pas être paresseux. И мы им доверяем крошечные роли, ну, фигуранты практически, да. Но я лично считаю, что когда актер находится в фрустрации, когда ему скучно, да, ему кажется, я много-много могу сделать, а вот немножко сейчас делаю, что это очень ему полезно какое-то время, потому что ему это дает желание потом прийти к чему-то очень конструктивному. А скажите, пожалуйста, вот Комедий Францесс исторически славился своими красавицами-актрисами. Сохраняется ли эта традиция сейчас и имеет ли это какое-то значение при поступлении молодой актрисы в театр? Если речь идет о постановках современной пьесы, ну, как известно, там места для красавицы, для женщины, в таком прямом смысле этого слова нет. И вот не боятся ли французские актрисы быть некрасивыми на сцене? Ah oui, les actrices, elles ont peur de ne pas être belles, bien sûr. Les acteurs aussi. Les acteurs aussi. Ah, je comprends la question. Ah, est-ce qu'elles ont peur de ne pas être belles quand elles jouent? Oui. Certaines. Un peu. Немножко. Разные актрисы, да. Некоторые боятся, немножко. Et comme on est dans un confort, il y en a certaines qui sont insupportables avec les costumes. И поскольку у нас очень комфортное условие существования, некоторые актрисы совершенно невыносимы. Les ateliers, ils connaissent bien leur corps. Et donc, elles ont une idée de comment elles devraient être belles. Et alors, всегда знают, насколько хороши и как они должны выглядеть на сцене. Des fois, ils me demandent de venir aux essayages avec 1 ou 2 actrices. Некоторые из них просят меня приходить на премьерки. Après les femmes, d'une certaine façon, sont d'un meilleur niveau que les hommes, comme actrices. Oui. И я лично считаю, что актрисы у нас в целом повыше уровнем,
чем актеры. Il y a quand même dans les écoles beaucoup plus de femmes qui se présentent que d'hommes. Просто очень, потому что приходит гораздо больше, выбора гораздо больше. La sélection est donc plus sévère. И отбор гораздо строже. Et je pense que... Предложения больше. Et alors ça, je vais me risquer, mais je pense que dans la construction féminine, jouer est plus naturel. И потом мне кажется, что женщинам этому ремеслу больше свойственно играть. Может быть, я рискую, произнося, сказал Мигель, но возможно не так. Я хочу продолжить вопрос. Вот, я 10 лет назад, il y a 10 ans déjà, j'ai vu dans votre théâtre le spectacle, по-русски буду говорить, чтобы вы все поняли, а потом переведем. Спектакль Жана Жанне «Служанки». И там как раз у вас 3 главные роли играют актрисы. А у Жанне как раз написано предпочтительно, чтобы играли мужчины. И написано... Я переводчик пьесы. Ужасно. Ну вот у нас как раз, мне как раз хотелось об этом и узнать, как именно каких-то, но... Он просто так хотел. Вы. Да, нигде этого не писал. Но спектакль мне очень понравился, и зал был восторженный. Elle a vu que c'était des femmes qui osaient une parole. Et là, il y a une tradition. C'est moi qui je demande l'âge. Она играла мадам. Ah oui, j'ai compris. C'est formidable. Jean Jouvet, il a toujours insisté que ce soit les hommes. Oui, mais alors... Il a dit, mais oui, mais il n'a jamais insisté. d'abord, c'est pas vrai. En plus, autant de Shakespeare, les hommes jouaient les femmes. Okay. Et nous, on a bien fait une femme pour jouer Fantasio. Et même en France, aujourd'hui, au XXIe siècle, il y avait quand même des critiques de théâtre pour dire c'est bizarre que ce soit une femme qui joue. Alors, merde. Что это вообще, когда вот есть когда женщины играют мужчин, да, и наоборот, ну, в 21 веке это уже вообще глупо даже обсуждать. Но это иллюзия, никогда жанр. Вернее, он хотел. Дело в том, извините, что я вмешиваюсь, что эту пьесу переводила я. И в моем переводе, когда Лев Яковлевич Смелянский был директором Стрекона, эта пьеса шла и сейчас идет. И... У нас прямо перед пьесой написано, что вот жанр... Правильно, это как Виктюк придумал. Неужели? Да. Вот только сейчас это выяснилось. Есть ли возможность режиссеру во время репетиционного процесса заменить артиста? Вот мне не нравится. Alors, bien sûr, mais alors, quand il fait ça, ça se passe très mal en général, parce qu'il y a une solidarité du plateau. Конечно, такое возможно, но каждый раз это происходит очень плохо и очень тяжело, потому что на сцене всегда существует солидарность. Alors, ces derniers temps, il y a eu 2 spectacles, Les femmes savantes et puis la maladie de la famille M, où j'entendais que ça ne se passait pas bien. Donc je suis allée. Вот наставились ученые жены, и я знаю, там процесс очень плохо шел, были проблемы, и я пошла на репетицию. Pour proposer aux acteurs, est-ce que ça va pas, pour que si on change, ce soit moi. И я хотела узнать, как там дела, и что будет, если будет замена, не я ли это буду. Et non, tout allait bien, ok. Они сделали так, что все как бы хорошо. Parce que des fois aussi, ça fait partie du processus que ça se passe mal. Je trouve ça bizarre, mais c'est la vérité en même temps. Это странное, может быть, вам мнение будет мое, но мне кажется, что иногда это очень важно, чтобы все плохо даже проходило. Mais si un metteur en scène dit maintenant c'est toi ou moi, c'est sûr c'est pas lui. Non, pour la distribution sera solidaire. Вот если режиссер поставит вопрос так, либо ты, либо я, никогда не выиграет режиссер. Потому что солидарность будет между актерами. J'ai eu la chance de travailler avec Ottomar Kretschmer.
мне было счастливо сработать с Тамарой Кричей. Qui est décédé maintenant, qui a créé le théâtre Zamranou. Создателем театра Забрана, сейчас De la République tchèque, c'est un grand monsieur. Это был великий чех. Qui m'a appris, d'ailleurs je vais vous partager ça avec vous, parce que des fois on rencontre un maître et il dit une chose et une porte s'ouvre. C'est pour ça qu'il faut dire beaucoup de choses pour qu'une chose t'ouvre la tête. Я с ним работала, и он мне кое-что для меня открыл. Я поэтому и говорю, что надо говорить очень много, вдруг это кому-нибудь поможет открыть какую-то дверь. Je jouais le Antigone de Sophocle avec lui, et à la première répétition, qui est toujours importante parce que on voudrait être rassuré que c'est légitime pourquoi on est là. Мы ставили Антигону, а это очень важно сначала знать, что это правильно, что я здесь оказалась. Et donc, on faisait cette première lecture où les acteurs, on a toujours envie d'être bons, que le metteur en scène se dise « Ah, j'ai bien fait de prendre Muriel И Maillet ». на читке все актеры всегда стараются быть очень хорошими, и чтобы режиссер подумал, как правильно, что я взял вот эту, ну, например, вот эту Мюрриель Майет. Et il a dit, moi, je vous ai pris parce que vous avez tous beaucoup de talent. Et on a fait, moi, en tête, une tête de gêné, hypocrite et faussement humble. Oui. Он сказал, ну вот вы все такие хорошие, как я рад, что я вас взял, а я так сыграла, так сделала вот такой вот жест. Ну, это был лицемерный жест, такой смирение, ну да, да. Et il s'est fâché. А он рассердился. Et il a dit, ah non, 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 bien sûr que vous avez du talent. Он сказал, конечно, конечно, у вас есть талант. Mais maintenant, essayez pas d'avoir plus de talent. Но не старайтесь показать, что у вас его больше, чем есть. Essayez de travailler avec le talent. Старайтесь с этим талантом работать. Et moi, j'ai compris que sans le savoir, je voulais toujours d'un rôle à l'autre faire mieux. И мне казалось, что как-то это шло помимо меня, но мне казалось, хотелось идти все дальше и дальше, делать все лучше и лучше. Faire mieux n'existe pas. А делать лучше, этого не существует. Faire mieux de quoi? Лучше, чем что? Et que sur le coup, j'étais tellement obsédée d'être une actrice meilleure. Я так старалась быть лучше, que je m'enlevais beaucoup de moi disponible à mon travail. Я слишком много от себя отнимала, необходимого именно для работы. Alors, je le remercie de ça. И я очень его благодарю Крейчу за то, что он мне вот тогда так со мной поступил. Parce que ça m'a centré à un autre endroit. Меня это в какое-то другое место направило. Bon, je ferme. Et ce monsieur, il a, à un moment donné, il n'aimait pas un acteur et il nous a réunis pour dire, je vais l'enlever. Вот однажды этот режиссер, который я раньше говорила, он сказал, вот мне не нравится один актер, я его уберу. Et nous, quand tu joues avec lui, on a fait, ah, c'est pas notre décision. И мы сделали так, нет, это не наше решение. Alors il l'a gardé. Он сохранил этого Et актера. on faisait un filage par jour. И день за днем шли прогоны. Et il donnait 4 heures de notes. И он делал 4 часа замечаний. Et il donnait des notes, et juste, il sautait la scène de lui, et il donnait des notes. C'était affreux. Он делал замечания, а его сцену, того, кто ему не нравился, он ее пропускал. Et on lui en a beaucoup vu. И все на него очень рассердились. Il n'aurait pas dû. Он так не должен был Tu делать. perds toujours contre la solidarité nécessaire du plateau. Ты всегда, говоря режиссеру, можно сказать, будешь терять, если ты будешь противостоять солидарности на сцене. Et si tu gagnes, c'est que ta distribution n'est pas bonne. А если ты ситюбянер, Si tu gagnes de les désolidariser, c'est que tu n'as pas réussi ta distribution. а если тебе удастся разбить эту солидарность, значит, ты не попал в состав исполнителя. Бывает, что вы ставите спектакль на определенных актеров. И существует ли у вас такая практика Коммуникация вообще, да? Да, да. И существует ли такая практика приглашения актеров из других театров на определенный спектакль? Ну, каких-то именитых, или если вы не видите своей труппы достойно. Oui, oui.
d'inviter pour faire des spectacles pour des comédiens. Oui, parce que je crois qu'il faut toujours qu'un acteur, à un moment donné, il ait un os à ronger qui soit plus fort que lui. Pas trop pour pas qu'il tombe, mais il faut des défis quand même. Et quand un acteur, il y a longtemps qu'il ne l'a pas eu, je cherche un metteur en scène pour lui. Я считаю, что нужно актеров поддерживать. Если я вижу, что какого-то актера давно не занимали, я считаю, что нужен этот вот вызов ему, чтобы поддержать его, и приглашаю иногда режиссера, чтобы именно на этого актера поставили спектакль. Là, je viens de monter Bérénice pour une actrice. Вот только что прошла постановка Береники для одной конкретной актрисы. Bon, j'avais envie de monter Bérénice, bien sûr, mais je l'ai fait pour elle. Ouais. Я планировала поставить, чтобы поставить Комедию Франсесс Беренику, но именно на нее была она поставлена. Parfois, comme dans toutes les familles, il y a des acteurs, ils sont gentils. Как и в любой семье, актеры есть такие вот, они милые-милые. Alors on est content, pour un administrateur c'est génial, il me remplace ça, il fait ça, et puis au bout d'un moment, il fait quoi? И для директора театра этот милый актер, милый в том смысле, что он на все всегда согласен. Он тебе тут замена, там подменил, туда его ввели. Вот. И это очень здорово. Для директора отличный человек. Но в какой-то момент ты понимаешь, а что он сам-то вообще играет? Et là j'ai un acteur, je ne dirai pas son nom, il faut que je fasse quelque chose pour lui parce qu'il est trop gentil, il est excellent, mais il s'endort. У меня есть такой актер, не назову его имени, он все время готов кого-то подменить, куда-то ввестись, но сам он сейчас уже ничего толком не играет. И я придумаю, чтобы на него что-то поставить. Вы вчера говорили о том, что у вас есть директор по кадрам, ну, вот теперь это называется по человеческим ресурсам, но все-таки хотелось бы вам задать этот вопрос. Вы замечательно рассказали, откуда вы берете творческие кадры, а как вы выполняете свой административный персонал, откуда они выходят, откуда вы их берете? Malheureusement, en administration, j'ai pas du tout j'ai pas assez de personnel. Et donc, comme j'expliquais hier, je suis obligée, chaque année, j'ai fait 3 personnes, puis 1 personne, et puis là maintenant, encore 1, et puis ce sera fini avec la RGPP. Non, avec la publique, avec la... C'est compliqué d'expliquer ça. Tu sais, c'est ce que j'expliquais hier, on est une épique. Oui. Et donc, on est obligé de se séparer de tant de personnes. Donc, il y a longtemps que je n'ai pas recruté dans l'administration. У нее очень мало административного персонала, потому что она называет административным персоналом. Вот она за одного человека, еще одного человека. А вот этот новый закон, что помните, она, вчера слушали, она обязана ежегодно от кого-то одного избавляться. Mais, donc je ne le fais pas souvent. Mais dans ce cas-là, quand on doit... Alors c'est dans tout ce qui est technique, tous les ateliers, alors déjà, il y a de toute façon, on fait des petites annonces et puis il y a déjà la base du métier. Они публикуют объявления, да, и потом это же узкий круг, да, театральный, не так-то много людей занято в этой сфере, поэтому понятно, что как-то эти люди приходят. Mais pas, comment? Ils n'ont pas de formation spéciale normalement ces administrateurs. Mais les administrateurs non. Par exemple, j'ai recruté là une DRH, c'est une directrice des ressources humaines. Вот это как раз дама, которая занимается человеческим ресурсом, да. Mais ce n'est pas un métier du théâtre, les Это directrices. же совершенно не театральная профессия. Et nos salaires ne sont pas très forts par rapport, parce qu'on est une institution par rapport au privé. И в частном секторе зарплаты гораздо больше, а у нас они меньше. Mais ça requiert largement les mêmes compétences, voire plus, parce que, comme j'essaye de vous l'expliquer, on est à un carrefour politique très compliqué. А мы такой очень сложный, я вчера пыталась вам довести, такой политический перекресток. C'est-à-dire que je suis moi vraiment un chef d'entreprise et un directeur artistique et une personnalité en
politique. Я в одном лице и руководитель предприятия, и творческий человек, и политик. Eh bien, la DRH, on en a pris une après je ne sais pas combien d'entretiens. Une DRH, une directrice des ressources humaines. Мы взяли вот эту директрису по ресурсам человеческим одну. Было куча переговоров. Au bout de 15 jours, elle nous a donné sa démission. И через 2 недели она уволилась. J'en ai pris une deuxième. Взяла вторую. Elle n'est pas venue le lendemain. Она на следующий день. Mais après 3-4 rendez-vous, hein. Ну, она на 3-4 встречи приходила. On en était malade. Et là, j'en ai trouvé une qui est là, qui est bien, mais qui a du mal à comprendre ce que j'essaye de vous raconter, cet équilibre à trouver entre la concession, parce que l'artistique, c'est compliqué, parce que c'est pas carré, quoi. И вот сейчас, та, которая сейчас, она очень хорошая. Она осталась, она не ушла. Но это безумно трудно. Вот все, что я вам объясняю в эти дни, как, на каких уступках надо существовать. Это не что-то такое законченное, простое, понятное, что это все творческое. Это трудно. Par exemple, dans notre théâtre, tu n'as pas le droit de fumer. В нашем театре нельзя курить. D'accord, donc on est 450, on n'a pas le droit de fumer. У нас 400 человек, курить нельзя. D'accord, mais moi, je peux pas dire à un acteur, juste avant qu'il rentre sur le plateau, ah, tu vas pas fumer cette cigarette, parce qu'on va pas lever le rideau. Я не могу актеру, например, приказать, нет, ты сейчас курить не пойдешь, потому что занавес скоро. Donc il faut des merveilles, des gens qui comprennent. Нужны люди, которые у нас работают, они должны быть чудесные. Et comme dans toutes les institutions françaises, si je suis honnête, il y a 20% des personnes qui bossent comme des malades et 80% qui sont peinards. И как во всех практически институционных больших предприятиях 20 человек трудятся как сумасшедшие, а остальные отбывают. Как везде. J'espère que je vous ai donné envie de venir me voir à Paris, parce que j'ai tellement dit comme c'était compliqué, mais vous savez, j'ai un métier extraordinaire. Я думаю, что я дала вам все-таки желание приехать в Париж. Я все вам рассказала, как это все трудно, но у меня потрясающая профессия. Non, c'est une maison extraordinaire. C'est un instrument de travail extraordinaire. Мой дом для работы – это потрясающий инструмент для работы. Et sa complexité le protège. И вот эта сложность в какой-то степени его охраняет. Je pensais ça hier soir dans la nuit en regardant ces constructions au Japon qui tiennent, qui arrivent à faire comme ça dans les tsunamis. Et c'est un peu comme ça, le français. Я вот вчера смотрела по телевизору кадры цунами в Японии и видела, как вот так вдруг здания начинают плыть, ползти. И подумала о своих людей францез, как она руках. Надо адаптироваться. Мадам Мария нам подарила два незабываемых дня. Эти 2 дня нам рассказали о Франции, о Comédie Française, о людях театра, о тех традициях, которые существуют в театре, о тонких материях финансов. Но самое главное, эти 2 дня нам подарили счастье общаться с замечательным человеком. И даже вне спектакля мы видим, что это блистательная актриса. Мы видим, что это прекрасный режиссер, потому что она поставила эти 2 спектакля. Мы видели 2 спектакля. Поставлены такие короткие сроки. Да, как говорят наши режиссеры, особенно
прилагаемых обстоятельств. Dans les circonstances proposées. Типичное. Большое спасибо, но самое главное, мы почувствовали, что это очаровательная женщина, прекрасная актриса, классный режиссер. Она очень жесткий администратор. И это прекрасно, потому что я даю возможность ощутить нам сегодня многогранность замечательной натуры нашей гости. Спасибо большое. Merci, madame.